Зашли тюльпанчики. Сегодня 13 мая. Чудит погода. Снежок идет. Уже травка вон какая большая, зеленая. Деревья. Вот тополь листики распускает. Береза. Я нахожусь сейчас в третьем микрорайоне, дом 23. Напротив это юго-восточный район, дом 50. Красивая береза. Одуванчиков вон сколько распустилось. Вот такие одуванчики. И снежок. Но он растает быстро. В этом доме находится магазин «Командор». Надо маркет. Вот так уже деревья за несколько дней быстро начали распускаться. Черемуха тоже набирает бутоны. Где-то тут и рябина рядом. Сейчас подойду. Снегом припорошила. Вот такой сегодня день. Чудит погода, чудит.